И таких законов я вам сейчас даду тысячу, у нас немало однозначных ну, законов. понимаете? Очень просто мой глав. насколько мне известно. Понимаете? А в чем закон гласит так? Да. Есть рынок, есть да. торговые места. Да. Торговать на торговых местах в рынке. Да. А возле рынка это не установленное да. место торговли. Совершенно верно. А что Просто их убрать, я... Я... что это? Это у нас За... два представителя, это у нас соптованного рынка. Слово же... убрать, подивись. А ты наши другие службы санстанция, ведь лечебница, какие должны именно санитарию соблюдать в первую очередь. А у нас милиция получается все рубит. И санитары они, они водопроводчики. Вот они... Работники вот... горисполкома сказали, что Мы они ничего не могут сделать. Они сказали, и что они что полномочия забрали у них. О, так вы сейчас сказали, что мои полномочия забрали. А когда завтра, не дай Бог, будет у нас эпидемия, как и чумы, тогда вспомнят, что есть служба, и скажут, а что ж вы не делали? А что ж вы их... Вы им официально письма писали? Нет, писали. У нас дайте, официальные есть. дайте им официальные Лена, а у них есть. А вы официальные ответы? у них есть официальные запыты, они ссылаются все ну, тоже на милицию. Высылают. они да нет. Что, нет но, но, закон шоп... Украины что в Украине продержанные машины, и что шо функции, кстати, ну, какая-то. на самую милицию. милицию сейчас мы вот делаем, милицию, вот это у нас а не понимаете? стоит так вопрос. у нас а стоит, Олег Николаевич, мы пришли не ругаться, а найти. я тоже ругаюсь. дело в том, что у нас эта работа идет три года, три года. и более-менее вот вот Дмитрий Юрьевич он более, он просто знает, что у нас Чубчика более-менее было чисто. последнее вам хочу сказать месяца два было жестко поставлено до вашего mm -hmm. руководства другому руководителю он сказал я справлюсь своими силами он каждый день ходил сам через чупчика через синякова с ними всеми здоровался у нас даже есть фотографии Чупчика месяц было чистое, чупчик ушел весь полностью в рынок с молочниками мы не смогли победить конечно была проблема но Чупчика такого mm -hmm. не было я mm -hmm. я не, я Это не в лично в том, сотруднику Припавона. При ну, давайте договоримся так. Да. Значит, каждый день вы связываетесь с отделом экономики ежедневно. И каждый день лично возглавляете меня интересует рынок. Понятно, не понял, да? да? Не только там чубчика, а полностью О, в вокруг рынка. Я могу чисто, нормально, это должно быть. Я не против. Но при этом, еще раз говорю, то, что ссылаются на там какие-то постановы. У нас такие сами постановы, что нам я тоже Я вообще запрещают. на постановы не ссылалась. Я вам не, я, писала, не за, я, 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 я не за вас да? говорю, я за говорю за санстанцию. Да, вот Я говорю это... за Ветли чем Вот они я же вам принесла, чтобы показать, они что письма есть. от так них так и я имею в виду, что они беседы? от нас отказались. Они а чем через... занимаются? Меня у у них сейчас идет реорганизация. А -а -а -а. У них идет реорганизация, как и у вас, наверное, в будущем будет реорганизация, я вообще не знаю, что будет. Так и <губит> у них. Вы правильно сказали. Когда будет проблема? Да, на... ну, Даже сам главврач вот говорил, сам станция говорит, раньше, хоть даже хоть они предупреждали за 10, даже уже ни кафе, ничего они не проверяют. Говорит, раньше, если хоть за 10 дней мы их предупреждали, говорит, хоть они генеральную проверку, ну, эту уборку, уборку делали, говорит, сейчас вообще ничего нет. А вот они правильно ссылаются, они скидываются до обязанности. Там вы, те, что касается незаконных, даже правонарушений, это они вполне полномочны. Говорят, на рынку. На рынку. А вот я же с ними, я, я же а с ними, вот мы рынке. же с ними ходили. Вот рынок, вот, вот территория за рынком к ним не относится. Я же с ними ходила. Я, я, там я там еще да. касается за да, грошей, я им сказал. Я сказал участку, что если я узнаю, что кто-то с бабкой там 20-50 гривен берет руки по-другому, Ситуацію, да? Я, я, ну, я, на, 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 на. я слухайте, будь ласка. Mm. Коли там, скажем, м'ясник, який займається м'ясом і купить тому частковому пакету бензину, щоб він вигадається, я як не против. по -люзки. А якщо він буде в бабки забирати, тих шутка кров держить і заробляє на тому молоке, щоб прожити, а він буде 20 гривень брати, я руки по одру. Предупреждаю. Я понимаю, я не говорю за бабку. Я говорю за тих, здесь купил, там продав вот за говорю. бабки то саме особо роли тут. не играють. Вони вже розуміли, що ви понімали. У мене це іменно ситуація. <постановлен> у мене вперше раз в Южноградській возникла. Іменно <постановлен> ця торговля. Потім саме в Баштарці. Так от найбільше граю якраз. Ці, що перекупляють, підтягують цих бабушок, кричать ці бабушки, які з дому приїжджають. Не. Що значить, Відможе можна. Я ще раз говорю, я одне прошу, що не треба робити з міліції цепних собак. Тому що на нас все навіть вже так. Люба передача глядати телевізор. Уважаємо, заходимо і в ринок торгуємо, і збираємося, виїжджаємо на оптовий ринок торгувати. Протоколи забирати. Конфисковывать и будем детей кормить в детдоме. А У вас дети торговать надо, где надо. И, и вам вопросов нет к вам никаких. Мы... Уважаемые, Уважаем. слышали? слышали? В рынок один, второй или в этот самый? Вы уезжаем. Бабушки, я понимаю, что вам надо жить. За что-то торговать в рыночек. Мы кончаем. Пожалуйста. Вот давайте заходите туда в рыночек и кончайте там торговать. Чтобы мы не, не И вам больше штрафа заплатите, чем вы, кажется, заработаете. Вам это не надо, и нам это не надо. Зайдите в рыночек, пожалуйста. Бабушки, бабушки и, мальчики и девочки, заходим в рыночек, пожалуйста. По-человечески вам говорят,

Чуть-чуть пересидите, оттекла. Ну, мы сейчас возвращаемся назад. Давай, да? давай да. девушка. Сейчас, сейчас, да. Давай, дорогая. Она здоровой, красавица. Да, я куси, так и я. Варифи. Давай, куси. Пошли в рынок Сколько Кузьи. вам Хотите здесь, здесь, хотите там уже. Можно мы Что нибудь собрали? Мы его У нас никто в его не берет. Нет, ну вы возьмите. Но это ваш заработок.

Зайдите в рыночек, пожалуйста. Возьмите, спросите. Давай. Это, ваш, это ваш товар, подойдите. Мы не представляем место. Мы кажется, выполняем работу свою. Там есть рыночные люди, которые вам предоставят место. Покажут, где вам сидеть Сидите и карытся торговать. Мы понимаем, что вам надо свой товар реализовать, но не до такой же степени, что кажется, мы должны как собаки цепные гавкать. с для народа, правда? Точно. Это все для народа. Торговать в рыночек.